Пришло время подобраться к прогнозам астрологическим. Главное, чтобы они не подобрались к нам. Для этого мы их расскажем. Овны, надейтесь на лучшее, но не забывайте о страховке. Возможно, вам удастся сделать многое, не имея надежной опоры. Однако стоит все-таки подстелить соломки, чтобы не волноваться, боясь упасть. Тельцы, сегодня вам стоит быть внимательными к интонациям говорящих. Они порой будут важнее содержимого. Близнецы, сегодняшний день чреват крупной ссорой с домашними. Постарайтесь уклониться от взаимных обвинений и, самое главное, не начинайте первыми. Это важно. Раки, сегодняшний день принесет вам состояние расслабленности. Правда, ненадолго, но и этого вполне хватит, чтобы отдохнуть морально. Львы, сегодня у вас есть все шансы склонить на свою сторону даже самого несговорчивого из потенциальных союзников. В случае редкостный рекомендуется воспользоваться хотя бы просто так, про запас. Девы, сегодня у вас может возникнуть впечатление, что вы бегаете в колесе. Вы тратите впустую довольно много энергии. Надо бы сбавить темп. Весы, вы склонны искать себе оправдания, хотя вас никто ни в чем не обвиняет. Будьте осторожны сегодня, ибо в своих поисках вы можете увлечься. Скорпионы, сегодня вас ждут поездки. Удача будет сопутствовать вам. Только не забывайте, что работа не так важна, как близкие. Сегодня от вас потребуют уступок, причем сделают это в такой форме, будто вы задолжали, причем немало. И уступить придется. Не драться же с этим человеком. Не драться же. Не драться. Драться плохо. Нанять кого-то, чтобы... Плохо. Не драться же. Козероги, сегодняшний день не для вас. Чем меньше вас будет видно и слышно, тем спокойнее он пройдет. Водолеи, сегодня вам будут казаться вполне реальными самые невероятные вещи. Построенные вами песочные замки простоят довольно долго. Рыбы, поспешные действия ведут к запоздавшим сожалениям. Умерьте ваше нетерпение, действуйте пошагово. Гороскоп.